Всем привет! Если вы думаете, что в Беларуси одни равнины, а смотреть недалеко от Минска больше нечего, то вы ошибаетесь. Сегодня мы отправляемся в небольшое путешествие по Минской области. Мы поднимемся на крутую замковую гору, найдем умиротворение в храмах 18 века и даже увидим церковь, которая буквально восстала из пепла. А еще мы планируем посетить источник в деревне Великая Раевка. Пристегивайтесь и погнали! 8:14 утра мы выехали, значит, деревня Телядовичи мы едем, там будет церковь деревянная, мы хотим посмотреть. До нее 87 километров и час 06 дороги. Ну что, мы заправились, не без приключений. Ну да, годы идут, память-то не та. Да, забыл я ввести 3 раза правильный пин-код, вернее забыл свой пин-код, и мне заблокировали карточку. Поэтому еще потеряли минут 10, пока стояли, разблокировали. Ну, ничего, все хорошо. Ну что, 8:36 и мы отправляемся. Наконец-то. Да, заправились. А встали, между прочим, в 6 утра. И только в 8:36 мы покидаем Минск. Вот так. Да. Вот они сборы. Короче, нам час езды до деревни. Погода прекрасная. На улице прохладно, но машинка уже нагрелась. Поэтому в путь, друзья. С нами. Вперед! Приключения. Смотри, какие красивые Виталии. Ну, пока едем, я расскажу, куда мы едем. Значит, первая точка у нас деревня Телядовичи. И там Свято-Троицкая церковь старинная, 1792 года постройки. 230 лет, не мухры-мухры. Сегодня предстоит узнать, как же может церковь стоять 230 лет в дереве. Батюшка Геннадий вроде бы там правит. Вот. И сегодня у нас к нему есть вопросики. Свято-Троицкая церковь в Телядовичах – это не просто красивая старая постройка, а место с очень насыщенной и нестандартной историей. Это самый старый деревянный храм на всей Копольщине. Изначально здание строилось и функционировало как католический костел. Лишь в 1868 году храм был передан православной общине и значительно перестроен. Именно в это время, во второй половине XIX века, церковь и приобрела свой нынешний узнаваемый вид. К традиционному народному зодчеству добавили элементы ретроспективного русского стиля, над входом надстроили 8-гранную башню-колокольню, а крышу увенчали характерными луковичными главками. В отличие от абсолютного большинства храмов в Беларуси, Троицкая церковь в Телядовичах практически не закрывалась в советское время.
Когда вокруг рушили купола и устраивали в святынях склады, этот храм оставался главным нетронутым духовным центром для всего района. Поскольку историческое деревянное здание 19 века является летним и совершенно не отапливается, зимой проводить там службы было невозможно. Поэтому рядом построили маленькую, скромную, но теплую зимнюю церковь в честь иконы Божией Матери Знамения. Задать вопросы священнику нам было не суждено, зато в церкви мы увидели деревянную скульптуру ангела, которая является одной из главных и самых трогательных ее особенностей. Скульптура установлена во входной части храма. Ангел словно лично встречает каждого, кто переступает порог церкви. Известно, что фигура была искусно вырезана из дерева минскими мастерами. Для православной традиции, в отличие от католической, объемная скульптура в интерьере в целом менее типична, что делает этого ангела особенно редким явлением. После духовного наполнения время взбодриться физически. И мы направляемся в Копыль. Это город, который ломает стереотипы. Большинство людей привыкло думать, что Беларусь – это бесконечные плоские равнины и поля. Но Копыль стоит на крутых холмах и глубоких оврагах. Ледниковое происхождение рельефа, из-за чего его часто называют «маленькой Швейцарией». Долгое время точкой отсчета для Копыля считался 1274 год. Однако археологические раскопки доказали, что город гораздо старше. Сегодня официальным годом его основания признан 1006 год. Только вдумайтесь, этот уютный уголок Минской области старше многих европейских столиц. В 14-16 веках на возвышенности стоял мощный деревянный замок. В то время Копыль был не просто поселением, а важной резиденцией влиятельного княжеского рода Ольковичей. Позже, в начале 17 века, эти земли перешли во владение знаменитой династии Радзивиллов. Настоящий расцвет экономической деятельности пришелся на 27 августа 1652 года. В этот день Копыль получил магдебургское право, обрел самоуправление, разрешение на строительство ратуши и собственный герб – изящный охотничий рог на золотом поле. В городе регулярно шумели ярмарки, а местные мастера, особенно ткачи, гончары и портные, славились далеко за его пределами. Современный Копыль не гонится за суетой мегаполисов, это тихий, зеленый и очень душевный районный центр, который бережно хранит свой провинциальный шарм и память о земляках. Этот край подарил Беларуси множество выдающихся писателей, ученых и общественных деятелей. Что касается дня сегодняшнего, то по актуальным данным на начало 2025 года в городе проживало 9887 человек. Это компактный город, где многие знают друг друга в лицо, а ритм жизни позволяет остановиться, вдохнуть свежий воздух и почувствовать непрерывную связь времен. Место, которое определенно стоит того, чтобы узнать его историю поближе. Артефакты, найденные в Копыльской земле, идентичны находкам из поселений викингов в Швеции. Примерно такими мне видятся викинги, шедшие великим путем из Варяг в Греки через Копыль. Причем здесь динозавры, спросите вы, и будете правы. Просто мне так захотелось. Сердце города и его главная историческая точка – Замковая гора, которая находится за моей спиной. Гора возвышается над уровнем реки Можа почти на 20 метров. Именно на гору мы сейчас и отправляемся. Дал мне ручку, спасибо. Раньше здесь находился мощный деревянный замок, который существовал с 14 по 18 век.
Замок принадлежал князьям Ольковичам, а затем знаменитым Радзивиллам. А сегодня это лучшая смотровая площадка города. Мы на Замковой горе. Представьте, 14 век. Прямо на этом месте стоит мощный неприступный деревянный замок, окруженный валами и рвами с водой. И стоя здесь на вершине горы, нам уже достаточно сложно представить, что тут кипели политические интриги, вершились судьбы, а вокруг бурлила жизнь средневекового города. Ну что, мы залезть-то залезли. Теперь у нас еще один квест, как нам слезть. Спускаемся с небес на землю, небольшой перекус, чтобы зарядиться энергией, и мы готовы к новым открытиям. Погнали дальше! А направляемся мы прямо в исторический центр. 200 лет назад на этой площади стоял невероятный шум. Идем мы сейчас, Лена говорит, по торговым рядам, которые были. Да. А это вообще вот парковка. И Сейчас пару парковка. ларьков, которые непонятно. Были это ряды раньше или это Раньше просто... продавали мед, кожу и так Да? далее. Ты уверена? Конечно, Именно тут, да. на Ленина, Пути в варяг. на площади Ленина. Да. Ну ясно, ну хорошо. Кстати, Копыльщина – это еще и литературная кузница Беларуси. Отсюда родом более 50 известных писателей, так что здесь в воздухе витает не только дух торговли, но и вдохновение. Концепция города писателей получила импульс в 2021 году, когда День белорусской письменности трансформировал городское пространство в интерактивную галерею. Аллея писателей включает 17 интерактивных скамеек. Каждая не просто малая архитектурная форма, а точка доступа к цифровому наследию. Через QR-коды турист мгновенно интегрируется в контекст биографии и творчества конкретного мастера. Конечно, писатели Мандела, Мазе, Мойхерс, Мартинович, Михальчук, Муравицкий, Менделе, Мойхерс Форум. Это вот на М только штук получается 6 человек. И мы думали, что она уже вот закончилась, а там она, оказывается, еще вот туда идет, дети бегают. Копыль исторически развивался как город на 7 холмах, что определило его каскадную архитектурную логику. При этом поэтическая метафора Миколы Федоровича на 107 горках «Мой любимый, мой родный Копыль» задает масштаб ландшафтного разнообразия, превращая обычную прогулку в интеллектуальное и физическое восхождение. Для обеспечения качественного туристического потока регион предлагает выверенную транспортную схему. Регулярные рейсы и маршрутные такси отправляются с центрального автовокзала Минска. Расстояние в 112 километров преодолевается за 2 часа 15 минут. Стоимость билета около 12 белорусских рублей. Железнодорожный узел. Станция в агрогородке Тимковичи, 9 километров от центра, обеспечивает связь с региональной сетью дорог. Копыль однозначно попадает в топ наших открытий. Эти холмы, эти виды, но световой день не бесконечен. А нас ждет родник в деревне Великая Раевка. Девушки нас встречают. Какие красавицы. Хорошие такие. Приветики.
Деревня Великая Раевка. Место, которое в Копольском районе, наверное, знают многие. Воздух здесь пахнет луговыми травами и свежей влажной землей. На входе нас встречает небольшая аккуратная часовенка в честь казанской иконы Божией Матери. Заходишь в часовню и сразу чувствуешь, она совсем новая. Взгляд невольно тянется к иконам, выстроенным в благоговейном порядке, а нос ловит приятный живой запах дерева, будто столяр только что закончил свою работу и оставил после себя частицу мастерства. А приехали мы на источник ради погружения в купель. И в предвкушении мы направились к ней. Казалось, нас уже ничем не удивить. Мы видели и замерзшие купели, и совсем без воды. Однако купель глубиной по щиколотку нам повстречалась впервые. На самом деле мы почти не расстроились. Красота, ухоженность и уют этого места буквально очаровали нас. И пусть вода в купели едва покрывала дно, мы шагнули в нее с открытым сердцем. Теперь этот родник – еще одна драгоценная жемчужина в коллекции наших духовных впечатлений. А вот и она, наша коллекция. По моим данным, в Беларуси около 90 источников, оборудованных купелями, а возможно и больше. Более 20 мы уже посетили, но в планах, конечно же, посетить все. Родник в деревне Великая Раевка – это не просто дикий ручей. Осенью 2022 года местные жители, простые неравнодушные люди и работники местного хозяйства объединились и вложили в эту крыницу всю душу, чтобы бережно ее обустроить. Родник пробивается из-под земли в коптаж, который заботливо укрыт сверху красивым деревянным домиком. Отсюда чистейшая вода весело журчит, сбегая по небольшому руслу, склоны которого выложены камнем, прямо в открытую купель, сделанную в виде большой добротной бочки. Сюда приходят не за туристическим пафосом, сюда приходят за тишиной, приходят, чтобы окунуться в родниковую воду, смыть с себя усталость и тревоги, посидеть на скамейке и просто послушать, как дышит белорусская природа. Это место – живое доказательство искренней любви людей к своей родной земле. Они бережно хранят этот бьющий из-под земли источник, а он в ответ делится с ними своей живой звенящей энергией. Окунулись? Но не до конца. По щиколотку. По щиколотку, да. Ну, в принципе, это все уже, наверное, вы видели. Не знаю почему, короче, может быть, что весна. Ну, поставим плюсик. Плюсик поставим, отметим, Да. что окунулись. Но на самом деле, конечно, мы немножко расстроены. То побывали в очень необычной Ленка-то, часовне. наверное, довольна. Да, я переживу. Но Побывали в необычной часовне. Виталий Ну, вам потом да. покажет. часовня тут красивая. Мгм. Ну и вообще территория все тут очень классно облагорожена, красиво все Мгм. сделано. Можно приезжать летом. Но обломались мы с этим с купелью, потому что и хотя бы ведро поставили, я бы тогда хоть облился бы и то. Ну, я так немножко пообливался. Так что, если кто-то будет смотреть с этой деревни, Ну, вообще место обязательно очень классное. поставите ведро. Все красиво сделано. Да. А вот ведро, ну надо ведро самим возить с собой. Ну все, теперь едем в Слуцк. город роскоши. Город роскоши. Роскоши Город роскоши и лоска. и дворянства. И дворянства. А там мы посмотрим музей слуцких поясов и здание дворянского собрания 19 века. А еще говорят, там вкусные блинчики. Да, а Маша нам еще сказала, что там вкусные блинчики, и поэтому мы Попробуем. еще блинчиков поедим, и потом поедем домой. Ну, хотя еще мы собираемся еще заехать еще в одно место. Ладно, все, погнали. Погнали.
что же, мы направляемся в Слуцк. Город расположен в Минской области, на реке Случ, в 105 километрах к югу от города Минска. Население 59 450 человек на 1 января 2025 года. Это 4-й по численности населения город в Минской области после Борисова, Солигорска и Молодечина. Год основания Слуцка 1005. Таким образом, Слуцк старше Минска на 62 года. Историческая хронология. 12 век. Город становится центром удельного Слуцкого княжества. 14 век. Княжество входит в состав Великого княжества Литовского. 1441 год. Слуцк получает магдебургское право на самоуправление. Он стал 3-м городом на территории современной Беларуси после Бреста и Гродно, получившими эту привилегию. 16 век. Город неоднократно подвергается набегам крымских татар, но так ими и не был взят, благодаря мощным укреплениям. В 1595 году город временно захватил казацкий отряд Северина Наливайка. 1612 год. После смерти последней представительницы рода Алельковичей Софии Слуцкой, которая позже была причислена к лику святых, город переходит во владение могущественного рода Радзивиллов. Отныне он принадлежит роду Радзивиллов. 1736 год. Героним Флориан Радзивилл открывает в Слуцке мануфактуру. Именно здесь начали ткать знаменитые слуцкие пояса из шелковых, золотых и серебряных нитей. 1793 год. В результате второго раздела Речи Посполитой город входит в состав Российской империи. Вторая мировая война. Город был сильно разрушен, а его многочисленное еврейское население, которое до войны составляло значительную часть жителей, было уничтожено. Современность и экономика. Сегодня Слуцк – крупный промышленный центр Минской области, специализирующийся в основном на пищевой и перерабатывающей промышленности. Крупнейшие предприятия – Слуцкий сахарно-рафинадный комбинат, Слуцкий сыродельный комбинат и Слуцкий мясокомбинат. Прямо за моей спиной здание дворянского собрания. Построено оно в 19 веке в строгом стиле классицизма. Представьте себе картину. 150 лет назад сюда подъезжали дорогие экипажи, дамы поправляли пышные платья, играл оркестр, а местная элита собиралась здесь, чтобы обсудить политику, заключить сделки и, конечно, потанцевать на балах. Этакая закрытая тусовка аристократов Минской губернии. Но главное богатство Слуцка скрывается не в этих стенах, а в истории его уникального ремесла. Идем смотреть то, что стоило дороже золота. Слуцкий пояс – это не просто элемент одежды. Это был символ богатства, статуса и элитарности в Речи Посполитой. Ну что же, идем знакомиться со слуцкими поясами. По классике жанра, когда мы добрались до музея, он оказался закрыт. Пришлось устроить себе второй раунд и снова ехать в Слуцк. Зато теперь к нашей команде добавился новый участник – младшая дочь Маша. Втроем мы наконец-то попали на экскурсию, и это, пожалуй, сделало поездку только лучше. Знакомство с музеем начинается с первой зоны, которая называется «Пласты истории». Как вы можете заметить, пояса – это была одна из важнейших частей человека. Ее носили не только как украшение, но и носили для оружия, для переноски инструментов. Кто-то мог прятать в них даже трубки, например, вот такие вот красивые дяди. Шелковые пояса чаще всего носили мужчины из знатного сословия.
Вне зависимости от культуры, от страны все носили пояса. В зоне Слуцкий пояс представлена копия Слуцкого пояса. В 18-19 веках пояса изготавливались из шелка, золотых и серебряных нитей. Красивый пояс. Он состоит из 3 частей. Голова, вот этот вот прямоугольник. В нем было больше всего золота. В нем было от 60 до 200 грамм золота. А это настоящий? Фотопечать. Фотопечать. Но золото могло быть как в рисунке, так и в бахроме, но чаще всего в бахроме. Дальше середник, вот эта голубая часть. Она могла быть любого цвета, с любыми узорами, все зависело от заказчика. И последняя часть бордюр, вот эта рамочка вокруг пояса с цветочками. Это бордюр. У Слуцкого пояса не было изнанки. Все стороны являлись лицевыми. Пояса изготавливались односторонними, двухсторонними, наиболее ценными считались 4-сторонние пояса. Красный-черный пояс является 4-лицевым. И такой пояс был самым дорогим. Один такой пояс стоил целой деревни и 200 человек вместе с ним взятых. Такие пояса носили на разные мероприятия и события. Его можно было повязать как угодно. Его ж можно было складывать, перекладывать, носить в открытую. Все зависело от ситуации. Например, красный цвет повязывали в празднике, черный в траурный. То есть он еще складывался так, да? Да, его можно было аккуратненько складывать. Зеленый, голубой и серый цвета предпочитали в эти повседневные дни. Но у нас еще была проблема. Начали подделывать пояса. И поэтому, чтобы избежать копирки, делали метки в углах пояса. Первая мануфактура по производству поясов появилась в 1730-х годах Иеронимом Флорианом Радзивиллом. После его смерти эта мануфактура переходит в наследство его брату Михаилу Казимиру Радзивиллу-Рыбальке. В зоне фрагмент дворца Радзивиллов можно увидеть, как жили представители знатного рода. Зона мануфактура дает представление о состоянии производства 18-19 веков. Комплекс зданий Слуцкой мануфактуры занимал большую площадь – 2,4 гектара. Общее число работников доходило до 60 человек. В год изготавливалось около 200 поясов. За таким ткацким станком могли работать только мужчины. Женщинам запрещалось обучаться и работать ткачом. Потому что считалось, что женщины прокляты из-за того, что они касались металла, и он темнел. Да. Поэтому всю работу взяли мужчины. Мужчина работал по 16-18 часов в сутки, а на ночь уходил спать в казарму. Казарма – это как общежитие у нас. Но работа тяжелая. Работал помимо рук еще ногами. Ногами работал на педалях. Работа была тяжелая, поэтому ему нужен помощник, а именно подмастерье или же потягач. Задача потягача была подавать ему воду, еду и свечи, на столе, к примеру, лежащие, или класть камушки на вот эти рамы. Их называют ремиски. Эти рамы должны находиться в ровном положении, но они провисают, поэтому потягач берет камушки и кладет их, чтобы уравнять их. Работа ткача достаточно трудоемкая в плане того, что один такой пояс делается от 6 месяцев до нескольких лет. И платят ему за неделю работы. Соткал мало, получил мало, соткал много, получил много. Ориентировались по-разному. Кто-то по рисункам, кто-то по маленьким точечкам. Все тоже от заказчика зависело. Также можно увидеть белые ниточки. Можно еще там увидеть. Если хоть одна нить основы порвется, может пойти строчка, и это будет брак. Такой пояс нельзя продавать и никому отдавать. Только разбирать и заново переделывать. А переделывать уже за свой счет. Поэтому многие ткачи, когда случалась такая ситуация, сбегали с рабочего места и прятались. Его ловили, садили обратно на рабочее место, чтобы он снова работал. Как я говорила, женщина не работала ткачом, но она работала мотальщицей. Она наматывала цветные ниточки, вот, наматывала их и клала в челноки. Эти нити передавала ткачу. Давайте я вам покажу, как работали женщины. Работали они за гроши или за еду.
Им было тяжело. В одном и том же положении целый день, в маленьком пространстве, работа неблагодарная. Они не хотели работать, но у них не было выбора. Им надо было на что-то жить. Постепенно пояса выходят из моды. И в 1807 году Леон Маджарский прекратил аренду мануфактуры. Бывшая персиарня сократила изготовление поясов и расширила выпуск парчевых, узорных и золотых тканей, главным образом для нужд церквей и костелов. Этот период нашел отражение в сакральной зоне. Значимым и исключительно многофункциональным предметом в традиционной культуре белорусов был пояс. Он выполнял разнообразные символические и обрядовые функции, а также использовался в различных целях в быту. Такие пояса использовали тоже на разные события. Их можно было носить и на свадьбах, и на похоронах, и на каких-нибудь праздниках. Также еще их могли использовать в ритуалах и магии. Как я еще сказала ранее, узоры, они тоже за кое-что отвечали. Можно было понять, откуда человек приехал. Потому что у каждой страны, у каждого города были свои узоры. Посмотрев в ту сторону, вы можете увидеть домашний ткацкий станок. Женщины уже могли ткать на таком станке. Обучалась девочка с 7 или с 10 лет. Ее садили на этот ткацкий станок. А потом мать уходила работать там на целый день в поле, оставляя дочку учиться, ткать себе. Она должна наткать себе приданое на свадьбу. Да. На таких станках можно было не только пояса ткать, можно было и скатерти, и рушники, и коврики, все что душе угодно. Вы можете увидеть пример. Вот. Тут уже больше ширина, длина, можно было много чего это плести. Посмотрев вот сюда, вы можете увидеть инструменты, которыми пользовались ткачи, наши домашние ткачи. Красные узоры, как я сказала, оберегают, защищают. Была даже традиция, когда повитуха при рождении ребенка повязывала пояс с красными нитями, чтобы создать связь между матерью и ребенком и чтобы защитить от всего плохого. Это чесалка. Может, кто-то знает, видел, может, у кого-то дома такие были, но это старое приспособление. Чесалками вычесывают лен. Лен повешивают на вот эту дощечку, и его вычесывают чесалкой. Все, что остается на чесалке, выкидывается, а то, что остается, дальше используется в прядении, в ткачестве, куда угодно. А еще в музее можно увидеть уникальный станок немецкой фирмы Магеба, сделанный по специальному заказу и не имеющий аналогов в мире. Состоит он из двух частей – ткацкий станок и жаккардовая машина. Управляется станок двумя компьютерами. В его состав входит 7 основ, 1200 нитей и 6 челноков, что обеспечивает уникальные возможности. Стоимость станка примерно 600 тысяч евро. Такая высокая стоимость обусловлена тем, что это не серийная модель, а единственный в мире экземпляр, спроектированный и собранный по специальному заказу. Инженерам немецкой компании пришлось решать сложнейшую задачу – объединить современные компьютерные технологии с секретами ручного ткачества XVIII века. На проектирование, создание специальных программ и сборку ушло больше года. Оригинальные слуцкие пояса ткались вручную, особым переплетением, когда лицевая и изнаночная стороны имели разный, но одинаково аккуратный рисунок. Станок был запрограммирован так, чтобы полностью имитировать эту старинную технологию. Оборудование настроено на ювелирную работу с тончайшими нитями, натуральным шелком, а также нитями, содержащими настоящее золото и серебро, или их позолоченные аналоги, не обрывая и не повреждая их. В комплексе со станком идет уникальное программное обеспечение, которое позволяет сканировать оригинальные исторические пояса и переводить их узоры в цифровой код для последующего воспроизведения челноками. Сегодня этот станок является не только промышленным оборудованием, но и главным технологическим экспонатом музея истории слуцких поясов, наглядно демонстрирующим процесс воссоздания национальной реликвии. Ну что же, наша экскурсия завершена. Изучать великое прошлое – дело энергозатратное, поэтому мы решили сделать небольшую гастрономическую паузу. Совсем неподалеку от музея есть отличное блинное, и мы идем проверять местное меню. Кстати, актуальная стоимость входных билетов. I know you, and you Наше знакомство с кафе Блина наконец-то состоялось.
В прошлый раз нам не повезло. Было столько гостей, что мы даже не рискнули остаться. Зато сегодня мы твердо решили, голодными точно не уйдем. А я буду людям нравиться. Ветчина, сыр, огурец, маринованный соус. А ты какой будешь? Я забыла. Ну что, наконец-то мы блинчики попробуем? Плакать не будешь? Пока нет повода. Меню в кафе порадовало. Сытные и сладкие блины с десятком начинок, от курицы, красной рыбы и грибов до варенья, нутеллы и топпингов, соседствовали с салатами, лавашами, бургерами и картошкой фри. Наш выбор оказался простым и достаточно вкусным. Перекусив, отправляемся гулять по городу. 6 блинов и 3 чашки кофе обошлись в 54 белорусских рубля. Блины, правда, оказались на твердую 7 из 10. Вкусно, но без восторга. Сколько поставим? По какой По какой системе? Семерочку. Ну, я бы поставила где-то 6 баллов из 10. Могу сказать, что пару лет назад было вкуснее. Вот. Ну, честный отзыв. Он такой. Памятник княгине Софии Слуцкой. Он является одной из главных и узнаваемых достопримечательностей города. София Слуцкая была последней представительницей древнего княжеского рода Алельковичей Слуцких и вошла в историю как надежная защитница православия на белорусских землях. Мы прощаемся со Слуцком и отправляемся дальше. Слуцк действительно удивляет. Он уютный, спокойный, но с невероятно мощным историческим бэкграундом. Это город, который гордится своим великим прошлым, но при этом живет современной жизнью. Сюда точно стоит приехать хотя бы на один день, чтобы прикоснуться к истории и увезти с собой теплые воспоминания. Церковь Покрова Пресвятой Богородицы в агрогородке Хотляны. Место, куда мы заехали по дороге домой из Слуцка. Оригинальный храм был построен здесь еще в 1879 году, но в январе 2013 года случилась трагедия. Историческое здание сгорело дотла, но местные и неравнодушные люди восстановили этот храм, сохранив его первозданный исторический облик. Но, как очень часто бывает с церквями, она оказалась закрыта. Так что на территории церкви и в саму церковь мы не попали, сняли ее снаружи и отправились домой. За один день мы перенеслись от тихих деревянных храмов к ледяному целебному роднику, покорили крутые холмы Кополя и прикоснулись к золоту Слуцка. Беларусь прячет невероятные истории совсем близко. Стоит только свернуть широкой трассой на местную дорогу. Спасибо, что поехали с нами. Обязательно напишите в комментариях, какая локация из сегодняшнего выпуска удивила вас больше всего. Подписывайтесь, ставьте лайки и до встречи в новых видео. Пока! Что у вас тут? Микрофончик. Микрофончик. Это называется дохлая мышь. Или нет, дохлая кошка.